Всем привет, ребят, с вами Петрайзер, вон там Санек стоит. И сегодня мы решили запилить такое видео, вот, а именно попробовать, что же будет, если на двухтактном скутере поменять глушитель. Вот, в качестве подопытного у нас будет Jog Nexon, всеми любимый, всеми известный, вот. И он уже у нас на небольшом тюне, вот. Там у нас стоит 70-кубовая поршневая, тайваньская, потом Делорто 17,5, комод без отсечки, ну и прочим, все. Больше здесь из тюнинга как такового ничего не стоит. Ну и по выхлопу у нас стоковая ROX труба, сейчас ее покажу. Вот. Ну и мне вот было интересно, что же будет, если поставить другую трубу. Ну именно у нас там есть, ладно, чтобы не упал с ним. Это у нас тут есть труба от Летца, она переварена под Джога и раздушена. Эта труба стояла на Тимохином бейсике, и она, ну, с ней, в общем, опять очень хорошо валил. Вот, и поэтому мне стало интересно, если ее поставить, будет ли какой-то результат вообще. Вот, ну, сейчас мы для начала сделаем же замер, как у нас едет на ROX трубе. ROX труба у нас, я думаю, всем известно, что она задушена. Там не различные заглушки стоят и все остальное. Вот, но на нее он валит очень хорошо. Ну, для начала мы сделаем замеры. Сделаем замер на стоковой трубе Торкса. Посмотрим, как едет вообще и как стантит. Я все расскажу и все. Но потом поставим другую трубу. Вот, тоже сделаем замер, ну и в итоге сравним. Санек нам в этом поможет. Да, Санек? Он здесь нам предоставит весь необходимый инструмент и все остальное. Ну что? Ну вот, я уже переместился на мопед. И вот сейчас мы замерим максималку по GPS на телефоне. Вот. Так что погнали, заводим и топим газ в пол. Сейчас выйдем в другую дорогу и сделаем замер. Дорога у нас прямая, ровная. Все, газ в пол. В общем, по GPS показало 72 км в час. Это до хрена, как по мне. Ну а сейчас поступим. О, все, сейчас постантим. Ну, с самых низов он прям вообще с газа стоит. Сейчас покажу. Вот, прям с газа сам вообще. Сейчас попробуем на верхах его выдрать. На верхах вообще неплохо выдирается, и эти тоже. Верха у него это где-то 50-55 км в час. И с этой скорости он спокойно выдирается вообще без всяких проблем. Я просто не могу сейчас показать это по GPS, но я уже замерял. Просто сейчас неудобно мне это. Вот. Сейчас возвращаемся к Саньку и, впрочем, ставим другой глушак и смотрим, как едет мопед на нем. Я вообще замера такого не делал, и поэтому я даже не знаю, какой будет результат. Может, вообще мопед не поедет, но по идее, как
мопед должен поехать гораздо лучше, потому что та труба от Летса, она раздушенная. Вот. Сейчас еще поснятим. Пипец вообще, Сань. Знаешь, сколько он на ветер поехал? 72 км в час. Охренеть. Для меня это пипец. Я думал, он поедет до километров 50. Вообще. А если без ветра, то он, наверное, еще километров на 5 будет быстрее. Это хоть как. Точнее, не наверное, а он быстрее будет ехать. Все-таки. Ну, в общем, сейчас, короче, ставим друг другу шаг и погнали. Я, кстати, забыл сделать саундчек, ну, то есть проверку звука. Вот, так что сейчас мы заведем и послушаем. Заводи, Санек. Ну, в принципе, работает он, глушак, довольно тихо по сравнению с другими. Вот, конечно, есть и тише, ну, особенно стоковая ТКГ-шная труба или 5БМ, она вообще тихо работает, ее не слышно. Но все же довольно-таки тихо. Но сейчас мы поставим уже наконец-таки другой глушак и посмотрим, как будет все с ним работать. Вот, погнали. Вот, чтобы открутить глушак, нам нужно открутить вот эти вот два винта. Они обычно идут на 13 либо 14, и винт на 8 либо 10 на самом, ну, на самой ЦПГ, на поршневой. Вот. Здесь у нас немного не подсекала прокладка, и поэтому здесь у нас все внизу полностью в дерьме. Такое состояние было у Санька на вот том вот ИЖ, когда он его отмывал, очищал. Поэтому там вообще то же самое было. Так что прокладки меняйте и следите за ними. Санек у нас сейчас будет в качестве оператора, поэтому нас, Санек, снимай. У меня трещотки, кстати, нету. Поэтому я сейчас просто задолбусь откручивать это все. Особенно когда у нас колено горячее. Ну, в общем, глушитель мы уже поставили. Вот так вот он здесь смотрится. Колено у нас здесь гораздо выше и ближе к двигателю, поэтому на нем уже можно гонять по кочкам где угодно. Вот. Сейчас мы сделаем тест, звуковой тест, короче. Санек, заводи. Послушаем, как она работает. Ну, она орет гораздо громче, чем та. Это прям слышно и заметно. Ну, газани, Санек. Прям вообще. Все, слушай, Санек. По ощущениям, у этой трубы от Suzuki меньше низов, чем у роксовой стоковой. Вот. Ну, а сейчас мы проедем и замеряем, сделаем, ну, посмотрим, как вообще едет. Хуже стал ехать или лучше. В общем, вот так. На мое удивление, едет он гораздо медленнее, чем с той трубой. Хотя эта труба у нас раздушенная. Едет он у нас 55 км в час, а на той у нас 72. Я думаю, разница есть. Прям большая. То ли 52 ты едешь, то ли у тебя 72. В общем, такой тест-труп у нас получился. Если вам понравился этот видос, то ставим пальцы вверх. Не забываем подписываться на мой канал, оставлять свои комментарии. Ну и все. Всем пока.